Он, он, он или она понимает, что нельзя. Вот. И поэтому у нас открывается еще очередное нелегальное место. У нас доходит до абсурда, что у нас, смотрите, у нас контролирующие органы, которые создаются при разных структурах, это по по-разному, они их функция служит не предупреждению и помощь предпринимателю, а его, знаете, как бы фискальное обкладывание определенными. Ну, скажем так, сборами в бюджеты разных уровней. Это не есть правильно. Суть контролирующего уровня должна быть, если он видит, что происходит что-то не так у предпринимателя, он должен его в первую очередь проконсультировать, что он делает не так, и посоветовать, как с этого пути ну, свернуть на правильный путь, если что-то что происходит не так. А у нас, получается, человек приходит на предприятие проверяющее, он заведомо знает, что это уже жертва. Чтобы, как, что бы он ни делал, он уже будет виноват. И, конечно, не может быть такое, когда в контролирующих органов стоят планы по сбору средств в бюджеты. Получается, приходит чиновник на предприятие, ему безразлично, добросовестно это предприятие или недобросовестно, но он, у него перед ним стоит план, что надо собрать такую-то, такую-то сумму в, в, в бюджет. Это, конечно, очень пагубная тенденция. Не треба забувати, що малий та середній бізнес це саме той сектор, де можливо створити багато робочих місць. Але цього не робиться. Як вже підкреслювалося, влада майже не прислуховується до дрібних підприємців. Через це і закони, що нібито спрямовані на захист працівників, мають зворотній ефект. Негативний для всіх для роботодавця, працівника та держави. Трудоустроїть молодого спеціаліста на сьогоднішній день. Предприятию или предпринимателю невыгодно. Потому что заработная плата, которая сейчас считается центром занятости, требования ставятся в соответствии с действующими региональными коэффициентами для молодого специалиста, это на сегодняшний день 1935 гривен. Это ему нужно выплатить эту заработную плату. Именно только на таких условиях мы можем с ним заключить трудовой договор. Вот. А к этим 1935 гривен еще мы считаем как бы налоговую нагрузку. Вот. Это получается еще порядка тысячи гривен. То есть около трех тысяч гривен предприятие должно выделить на молодого специалиста. Понятно, что он даже такой выручки в сфере услуг за месяц не даст этому предприятию. Так вот, как его трудоустроить? как с ним построить эти отношения. И почему государство наше этого не видит, что это нереально ставятся такие требования, когда мы в центре занятости задаем вопрос, о, вернее ставим вопрос о невозможности начисление молодому специалисту, которого мы взяли с училища только парикмахеру, у которого нет ни клиентской базы, ни навыков работы, у него элементарного инструмента нет. Мы его только взяли. Невозможно ему поставить 1953 гривны к начислению заработную плату, то нам специалист центра занятости говорит, это ваша проблема. Вы же пошли по предпринимателем. Это ваши финансовые риски. Разве может такое говорить человек, какой специалист, который должен думать о, первое, о возможностях как бы легализации труда, да, вот он сидит на том месте, центр занятости. Она должна быть заинтересована, чтобы мы оформили этого специалиста, а не он пошел к ним только в другую папку безработных, которым Котрим потрібно начисляти ще пособи. Що зробити, аби малому та середньому бізнесу в Україні стало легше жити, намагалися з'ясувати на засіданні координаційної ради з питань розвитку підприємництва облдержадміністрації. Під час розмови керівники регіону та підприємці говорили про наболіли, про проблеми, що гальмують розвиток бізнесу. Це і відсутність дешевих кредитів і свавілля чиновників. Почему так долго оправляются разрешения? То есть если мы будем спрашивать сегодня, а мы ну, будем в состоянии, по крайней мере, спрашивать любого чиновника, почему за этот срок не оформлен какой-то разрешительный документ? В чем проблема? А, то есть пусть он пытается ответить, почему он, не согласовал. Потому что оправдания, ну что там, не донес, еще чего-то там, они э, постоянно, но неужели в бизнесе нас с вами интересуют эти оправдания? Нас с вами интересует результат. У вас у всех там наемные менеджеры, эти чиновники, они находятся на вашем окнах, вы платите зарплату на большом Спросите с них за результат, почему есть дело, а не сделано? они почему предприниматель такой плохой. И я думаю, что это тоже очень сильно поменяет, в том числе и культуру. Занадто велике податкове навантаження – також одна з причин того, що бізнес уходить у тінь. Давайте зробимо таку, таку систему нового вваження, яка б устроїла і э, представників бізнесу, і стала б з іншої сторони соціальною відповідальністю. Тому що в том, э, в тому формі, який сьогодні є, вона не мотивує розвиток бізнесу. Тарас точно така ж історія із зарплатами в конвертах. Повірте, це не хороше життя, це все працює. Голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута знає проблеми підприємців з власного досвіду. Колись пройшов шлях від створення малого бізнесу до потужної промислової компанії. Одним з перших кроків на посаді керманича регіону стала програма підтримки малого та середнього бізнесу. Основная проблема, с которой вы сталкиваетесь, это, с одной стороны, огромная коррупция и давление всех, кто соприкасается с бизнесом госорганов. И второе, это огромная регуляторная зависимость и большое количество всех разрешительных документов. Поэтому мы прекрасно понимаем, как давили, как гнобили как провоцировали и принуждали, я бы так сказал, к тому, чтобы вы могли удерживать бизнес. Я вам со всей ответственностью заявляю, что этого больше не будет. Безусловно, это не случится завтра, но то, что там, нам необходимо максимум месяц времени, и вы почувствуете реально изменение условий работы. Никаких. Взяток коррупции корупції, ми не должны допускати серед факторів, що напряму впливатимуть на розвиток малих, а особливо середніх підприємств: покращення інвестиційного клімату, відкриття нових виробництв та збільшення купівельної здатності населення. Щодо доступності кредитів для подібних підприємців, то навіть у теперішніх складних економічних умовах така можливість є. І над цими проектами зараз працюють в облдержадміністрації, а також над удосконаленням системи держзакупівель. Ми прекрасно знаємо, що всі тендери і закупки були недостатньо прозрачные и недостаточно эффективные, при том, что у нас существует закон, куча нормативных актов. Как сделать так, чтобы все тендеры были чистые? И несмотря на всем этом, это только провоцировало и только создавало приоритеты одним приближенным вот, компаниям. Мы сейчас ведем как раз дискуссии с Министерством экономики, Министерством финансов и с профильными комитетами Верховной Рады по изменению как раз законодательство или ну да, по изменению законодательства в части э, тендеров и закупок. Так в этой части мое предложение следующее: чтобы мы создавали правильные и понятные правила игры, где э, должен быть перечень компаний, акцептованных как по поставке продукции, но в основном я думаю, что должна быть электронная биржа, как основной, вот, основная площадка, где должны производиться закупки. Прозрачные и понятные. Биржа должна быть ответственная. Регистрация на биржу должна быть только тех компаний, кто имеет правильную сертификацию, качество товара, где, опять-таки, и э, зарплата должна выйти из тени. И с точки зрения, то же самое, э, всех участников в тендере должен быть перечень акцептованных компаний – а вот в этом акцепте квалификации и уже должны быть пункты, связанные и с уровнем средней заработной платы, и связанные с ответственностью с точки зрения гарантий исполнения как цены, так и сроков. Вот эта ответственность она должна быть гарантированная. Поэтому вот этот, в этом референсе, который попадает, дальше идет автоматическое участие электронное не должно быть здесь никаких там индивидуальных подходов тогда мы наведем порядок с одной стороны это подтянет всех к ответственности и малого и среднего бизнесу что тот кто платит 800 или 1200 гривен среднюю заработную плату он просто не сможет участвовать поэтому это требование которое будет подтягивать компании для повышения но при этом у него будет равная возможность отримати закази. Зрушити з мертвої точки проблеми малого та середнього бізнесу можливо лише спільними зусиллями приватних підприємців та влади. Але протягом 23 років незалежності спроби змінити ситуацію були неефективними. Стрімкого збільшення підприємств малого та середнього бізнесу в Україні не відбулося. Складними для підприємців стали і перші місяці поточного року. Спад у економіці країни перш за все вдарив по малим підприємствам. Підвищення курсу долара звело на нуль прибуток і зараз фірми шукають шляхи для виживання. Для того щоб малий та середній бізнес вижив в Україні у таких складних економічних умовах, центральному керівництву треба якомога скоріше переходити з декларативних заходів до реальних кроків, які допоможуть подолати корупцію та недобросовісну конкуренцію. І, врешті-решт, створити умови, коли на дрібних підприємців перестануть дивитися як на злісних неплатників податків та ставити перед ними нездійснені завдання.